поглядели на грибы, на ягоды, поглядели, набрала малины я. Кузовок будет на варенье, на пирог. Далеко не стану я заходить, чтобы маму милую не сердить. Вот еще поляночка, погляжу, а устану, лягу и полежу. Ты кто? А? Ты кто? Я ежик. А я Машенька. Чего ты меня боишься? Я же из сказки. А ты? Чего боишься? А я думала, что волк какой-нибудь бродит. Волк! Это я-то волк! Полина, ага. По ягоды ходила. Ну да, я же из сказки «Три медведя», знаешь такую? Знаю, я все сказки знаю. Устала, поди? Устала. Вот, посижу здесь на полянке и домой. Меня мама ждет. Ой, да вот малина больно сладкая. Да крупная попалась. Очень сладкая. Не стесняйся, я еще наберу. Спасибо тебе, Машенька. А тебе повезло. Ты не на простую полянку вышла, а на сказочную. Ой, правда. Я всегда правду говорю. Я ежик непростой. Я тут маленьких зверей со всего леса уму-разуму учу. Играю с ними. Хочешь поиграть? Хочу, а во что? Сказки. Ой, как это? Значит, играть будем так. Я буду звать своих знакомых и друзей из разных сказок. Они будут петь или играть. А ты должна угадать, кто это и из какой сказки. Поняла? Поняла. Ну, тогда сиди тихо и смотри. Я сейчас. Я храбрый медведь, могу так же бегать и так же реветь. Врагов свои лапы свирепо схвачу и грозно, как папа, вот так зарычу. Угадала? Ну, таких медвежат в любой сказке встретишь. В любой. О, ёжик, можно я папу с мамой позову?
Зови. А ты, Машенька, напрасно над Мишуткой смеешься. Кого-кого, а уж Мишутку тебе надо бы узнать. Сладко спим, есть совсем не хотим. Но уже летом зато, ох, объедаемся. И малина, и мед, все на стол к нам идет. Запастись на всю зиму стараемся. Мы по лесу идем, по тропе неровной. Михайло Иванович, Настасья Петровна. А вот наш малютка, сыночек Мишутка. А вот наш малютка, сыночек Мишутка. Вот, узнала? Мои папа и мама. Вот. Кто? Кто назвал? А кто это меня от дела оторвал, а? Это она, вот эта девочка. А-а-а. Она говорит, слышишь, мама, слышишь, папа? А-а-а. Она говорит, что меня в любой сказке встретишь. Помолчи. Постарше тебя есть кому сказать. Здравствуйте, уважаемые. Вы знаете эту девочку? Здравствуйте. Ну, не узнаешь? Посмотри хорошенько. Нет. И теперь не узнала? Кто ел из моей миски? А кто это качался на моем стуле? А кто спал на моей кроватке? Так это вы! Ой! Машенька, да стой, Маша, стой! Никто тебя не тронет. Простите меня, Михаил Иванович и Настасья Петровна. Я так устала тогда. Ой, совестно мне, что сразу вас не признала. А мы не сердимся. Просто у меня голос такой громкий. А так я медведь добрый. Значит, узнала нас, Машенька. Да. Ну, на-ка тебе вот ягодок поешь. Спасибо. Мы с вами из одной сказки. И Мишутку я теперь узнала. Мишутка, а ты меня простил? Да простил, простил. Ой. Приходи, Машенька, ко мне поиграть. А то скучно мне одному. Приду. Ну, спасибо, до свидания. Ну-ну-ну, мы пошли. Прощайте. До свидания, Машенька. Маме кланяйся. Спасибо. Приходи в гости. Спасибо, обязательно приду. Не сразу узнала. Будешь еще играть? Или домой пойдешь? Еще поиграем. Загадывай.
Ну, какую бы тебе сказку загадать? Погоди-ка. Ты ничего не слышишь? Солнце светит ярко-ярко, знать, сегодня будет жарко. Я пока не кончу путь, не присяду отдохнуть. Вместе пели, вместе пили, мы ели. Здравствуй, яйцо. Здравствуй, ты кто? Я мышка, мышка-нарушка. А чего ж ты из норки ушла? Норку мою вода залила. А ты куда идешь? Иду куда надо, пойдем со мной рядом. Пойдем. Вперед. Если с другом путь идешь, никогда не пропадешь. Если ты устал, сердит, друг тебя развеселит. Солнце светит ярко-ярко, знать, сегодня будет жарко. Мы пока не кончим путь, не присядем отдохнуть. Ну, Машенька, узнала сказку? Не успела. Ёженька миленький, а что дальше-то было? Дальше встретили они по дороге петуха, который ушел от злого хозяина. Потом кошку, козла, поросенка. А кошка не съела мышку? Нет, ей нельзя было. Послушай-ка, что они поют. В этой сказке все друзья. Кошке мышку съесть нельзя. Хорошая сказка. Только мама мне ее никогда не рассказывала. А она хорошо кончается? Конечно. В этой сказке волшебное яйцо идет в лес наказать лис-разбойников. А они очень страшные. По-моему, не очень. Смотри. Усят, усят. Ведь каждый день, наверное, их люди не едят. А много ли нам надо? Нет, по курчонку в день. И мы бы уходили на день в лесную тень. Там в лесу спокойно могли бы отдыхать. Нас было бы не нужно собаками пугать. Зачем так много людям цыплят, гусят, утят? Ведь каждый день, наверное, их люди не едят. Нет, жадные, жадные все. Видела? Они, по-моему, просто противные. Вот волшебное яйцо со своими друзьями прогнали лис и вернули старикам их добро. Слышишь? Какую победную песню поют друзья. Друзья, не отставай! Раз, два, три, четыре, пять, шесть. Когда с тобой
Три! Четыре! Пять! Шесть! Хорошая сказка. Жаль, что кончилась. Верно. Тебе нравится моя игра? Очень. А ну-ка, волшебный рожок и дудочка. Плясовую. Молодец, Машенька. А за это я тебе еще сказку расскажу. Смотри-ка. Куда, ежик? А вон туда, за ту березку. Кукареку довольно спать, кукареку пора вставать. Солнце красное взошло, утро ясное пришло. Спят лентяи на боку. Кукареку, кукареку, кукареку довольно спать, кукареку пора вставать. Довольно спать, кукареку пора вставать. Солнце красное взошло, утро ясное пришло. Спят лентяи на боку. Кукареку, кукареку, кукареку довольно спать, кукареку пора вставать. Эй, ну кто это там? Петушка нету дома. А где он? Ну пошел соседей будить, ну. А вы что спите? Устали с дороги. Целую неделю у меня живут и все выспаться не могут. Здравствуй, Крутик! Доброе утро, петушок! Здравствуй, Верть! Ой, ну здравствуй, здравствуй! Ой, петушок, целую неделю мы живем у тебя! И каждое утро просим тебя не кричать! Не стучать! И не будить нас! Мы сами умеем просыпаться, понимаешь? А то уйдем от тебя! Да, и тебе одному будет скучно. Одному верно, не весело. Ну ладно, я пошел. А вы пока двор подметите, воды принесите. Что? Спят лентяи на боку. Кукареку, кукареку, кукареку довольно спать, кукареку. Круть, это он нам? Подойди, подойди, Верь, подойди, по-моему. По-моему, нам. Петушок ушел. Так. Верь,
Повтори, что он сказал. Двор подмести, воды принести. Значит, пыль глотать, да? Лапки утомлять. Это нам-то, да? Да как он смеет? Да он нас не знает, вот. Я круч, я перц, не любим мы работать. Мы любим петь, играть весь день, мы любим танцевать. Петь, есть, спать, вот наши все заботы. За нас другой работает, зачем нам унывать? Ёженька, они же лентяи. А ты знаешь эту сказку, Машенька? Знаю, только забыла, что дальше будет. Выгонят их петушок, или они перестанут лениться. Ты успокойся, Машенька. Петушок с ними справится. Мышата не захотели ему ни в чем помогать. Тогда петушок сам обмолотил колосок и сам муки намолол. Вспомнила, эта сказка так и называется, колосок. Правильно. Мы эту сказку все любим. А я всегда маме помогаю. Молодец. Помнишь, как мышата ленились, а петушок их наказал? Как это было? Чудо-повар петушок, золотистый гребешок. Здесь ему и честь, и место, на пирог он месит тесто. Лучше выйдут пироги, а когда их испечешь, ты поешь и отдохнешь. Безо всякого обмана есть яичко и сметана. Простоквашу и творог петушок наш приберет. Петушок, петушок, а где пироги? Неси скорее, есть охота. Да. Кто нашел колосок? Ты нашел. Да, ты нашел. А кто колосок обмолотил и муки намолол? Ты. Ты. Кто дрова колол? Ой, ты. А кто посуду мыл, самовар разводил, стол накрывал? Ну, всё ты, ну что? А вы что делали? Мы ничего не делали. Ничего не делали. Так нечего таких лодырей и лентяев пирогами угощать. Прощайте. Прощайте. Шарик! Щетинка! Зовите всех! Кукареку! Кукареку! Приглашаю к пирогу всех, кто рано встает, на работу идет! Надо, ёжик. Верно, верно. Почему ты вздыхаешь? Да потому что солнышко садится. Тебе, Машенька, домой пора. А мне без тебя скучно будет. И мне тоже. Только
Ведь меня мама ждет, беспокоится. И в моей сказке я всегда благополучно домой прихожу. А ты придешь еще сюда, на нашу полянку? Конечно, приду. Спасибо тебе и твоим друзьям за то, что вы со мной поиграли. А сейчас мне пора. До свидания, полянка. До свидания, лес. До свидания, друзья. Ау! До свидания, Машенька! До свидания! Я провожу тебя. Спой свою песенку на прощание. На грибы, на ягоды, погляди на...